Привет, друзья! Приехали на рыбалку на Гущенку, Долгоруковский район. Попробуем что-нибудь сегодня поймать, а может быть и не попробуем. Есть! Сазан! Тащи! Пацак! Багор! О! Да хороший! Кот сегодня обойдется, будет таранка. Вчера у кота был праздник. Где окунь, там и карась. Где окунь, там и карп, говорят. В окуне нету, значит и карася нет. Вот. А где плотва, там и карась. Видите, тише клюешь. О, вот такой. На крючок. Говоришь, на крючок не клюет. Вот он, видите, окунь. На крючок, ага. А? На крючок, да. Ух, нихуя. Себе. Карась? Окунь, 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 окунь. Они самые. Так, ладно, понял, что? Ну, на пенсии не выйдем. Ну, пойдете, ребята. 65. А где вы работаете? А? Где же вы? Пожарником? Да ну В Долгоруково только пожарником. Так, ну половили 3 часа. Окунь мелкий ловится, но карась не ловится. Сейчас будем переезжать в другое место. Так что включимся уже в другом местечке. Что там, Юр? Покажи какой. Вот такие звери тут клюют сегодня. О, Хорошая добыча. вообще класс. Просто. Сейчас за такими же зверями в другое место поедем. Так, переехали на новое место, в Красотыновку. Попробуем сейчас, возможно, здесь что-нибудь поймать. Вот, так что идем на лед. И тут карп уходит. Но не берет, да? Я типа поклевка уже была. А, Вниз пошел.